Здравствуйте. Я нахожусь возле постамента, на котором находится танк Т-34. Это знаменитая боевая машина, которая в годы Великой Честной войны наводила настоящий ужас на немцев. Она была быстроходная, маневренная. И участники Великой Отечественной войны всегда добрым словом на отзывались. Она прекрасно вела себя на поле боя. Под ее гусеницами разрушалась и военная техника, и, будем говорить честно, и живая сила. Сейчас она стоит спокойно и мирно. И, наверное, многие просто не знают лязг, гусениц, не знают рев, двигателей этой машины. Но вы можете представить, что жители нашего города и нашей страны могут услышать вновь рев танков. А это вполне может быть. И на танках будет не красная звезда, а будет двуглавый орел Российской Федерации. Вы скажете, мы это фантастика, мы тебя выдумываем. Ничего подобного. После того, как российские войска вошли в Крым, Генеральный штаб России разработал план оккупации всей Украины. Эта информация просочилась в средства массовой информации и опубликовано, в каких областях начнут вторгаться российские войска, какие самолеты будут бомбить города. И даже предусмотрено для страха взорвать ядерную бомбу в атмосфере, чтобы навести страх и на украинцев, и на Запад. Мощь России очень сильная. После ведения войск в Крым, многие россияне, которые сидя у телевизора, все это видели, хлопали в ладоши. Вот, мол, какие наши сильные ребята. Да и многие жители наших восточных областей и юга тоже радостно кричали «Россия, Россия!». Пришли освободители, освободить от каких-то ненавистных бендер. Можно подумать, что русскоязычное население в Крыму или в Донецке, или в Луганске кто-то притеснял. Наверное, это все-таки кому-то было нужно. Вот кому нужно это? И правильно ли это делается? Мы сейчас и спросим у жителей нашего города. Вопрос хотим задать. Можно. Считаете ли вы законным введение российских войск в Крым? Нет. Но если чуть-чуть подробнее. Незаконно, а какие основания ведения? никаких оснований нет. Путин сделал нам прививку от России на всю оставшуюся жизнь. Даже кто и сомневался, нужна ли нам Россия, то сейчас уже многое хорошо, что она нам не нужна. То есть вы поменяли свое мнение? Конечно, и не только я, Россия, очень многие очень люди. Многие, да. да, очень много. К России отношения, братья братьями, но так не делается. Я в Москву не приехал, ничего там не начал нарушать их законы. И все. Ну, а то, что у нас армии нету, это не Путина вина, это наша вина. Какая різниця між і русским? Ви житель України? Житель України. Я житель, родився на Україні, житель України, і я за цілісність України. Вот. Ну, на якому язику я розговорю? Я русский, русский язык, я на русском, і розговорюю русским. Чого мені запрещає розговорювати русским язиком? И за то, что мы всю жизнь были вместе. Мы всю жизнь были вместе. То есть вы за то, чтобы Украина с Россией воссоединилась в будущем? Или нет? А, а чего, если не воссоединиться? И что ж тут такого А Какой же ж тут грех большой, что Россия с Украиной соединится? Что это будет одно единственное государство? Я воспитанник советской власти. Я... Бивши не бивши, я в душі остаюся комуністом. Я не предатель, як этот, Кравчук, Кучма вот, і їм подобне. Вот. А ви мені теж скажіть, чим оте бидло тягне бок? Чим йому русські мішаля? Чем, что не только что москали, москали. То у меня брат, сестра у этот живет в России, живут нормально. Хорошо, давайте представим, мы соединились. Вы хотите, чтобы президентом объединенной был Путин? Бу, а, а что Путин плохо сделал? В России все строится. А что у нас построился? Я был начальником. Я строил животноводческие комплексы. Строил свинофермы откормочные. Причем заставлял людей работать в выходные дни. И что оно осталось после этого? Все разворовали, все расщили, все сдали, куда, я не знаю, куда они их сдали, эти деньги, все. Но все ушло не туда, куда нужно. То есть вы хотите сказать, что в России не растащили все сохранение? Да и там так само, и у нас так само. Но там есть хоть чуть порядок. Вот там есть Вы мне скажите, пожалуйста, вот Беркут, вот сейчас, вам сейчас на этот дадут так сказать, вас обидят. Кому вы пойдете, будете жаловаться? А, а, а если вот, я сейчас... Так, слушайте меня дальше. Видите, вышли ребята туда, стали. Та бандота пришла на их, эти, бросает эти, камень, бросает зажигательную смесь. И эти должны ребята стоять. Они должны стрелять. А? Они должны стрелять. А чего он не должен стрелять? Чего он не должен себя защищать? Понятно. Ну, что, То есть вы придерживались мнения, как сказала одна женщина, надо было вести танки и их всех там раздавить. Знаете что, нет, танки не надо вводить. Надо было вообще эту свору на Майдане окружить. То есть это не люди, эти свора это свора, настоящая свора. А кто ж там? Вот мне скажи, пожалуйста, кто там такой нормальный человек был, который людей этот бил? Понятно. Там стоят наркоманы, бомжи, и это все проплачено Западом. А кем оно проплачено? Ну, кем оно проплачено? Ну, ты мне скажи, пожалуйста, за что они там сидели, за что шо... вот, вот там стоять? А вы не знаете, Кого? Янковича? Я... Та хай їде він. Ну то нехай їде через його. Люди стояли через ту банду, оту, що це. не знімайте мене, я не хочу, але я, я за, о, за тих бандитів, я їх сама стріляла. Я б їх сама стріляла, помієте? Ви ведінні войск в Украї... російських войск в Крим? – Я їх презираю. Я презираю того Путіна, що він ото творить з людьми о, і, і чого він лізе сюди. Чого він сюди лізе? Рада, я думаю, ми самі розберемося. Самі розберемося у всьому. У нас своя країна, своя влада вже є, нормальна влада. Я задоволена цим, що воно так зробилося. І ще отама, щоб у Донецьку настрої, щоб люди, там люди, людей багато таких є, що, що хочуть миру і хочуть це не так, як росіян нагнали, де вони творять, а то в Україні таке, що душа болить за тих людей. Я вважаю, що все все надумано, Путін придумав. Ніхто руских не обіжає. Ми всю життя прожили на одній вулиці з русскими, з дитинства до самої до преклоніх літ. Так що все він, ну як я знаю, він просто боїться, що скоро така участь в Росії ожидає. Що може послужити поводом для использования ворожаних сил? Це, конечно, крайній случай. ну просто крайне. Во-первых, о легитимности. Как вы знаете, у нас есть прямое обращение действующего и легитимного, как я уже сказал, президента Украины Януковича об использовании вооруженных сил для защиты жизни, свободы и здоровья граждан Украины. От кого защищают российские войска в Крыму? От кого? Они просто захватывают, что они там. там они никого не защищают. Они не защищают, им надо Крым. То есть Путин преследует цель, конечно, то что Хрущев отдал, а теперь ему да присоединить его в, в истории. Ну и народ за него пойдет, потому что у него тоже шаткое положение. А так если он присоединит, то, конечно, народ пойдет за него. Крымский. Конечно. Не, не Крымский, российский. А. То есть да. российский народ поддерживает действия. Пункта? Конечно, конечно. Ну Крым нужен всем, что там мне ясно. И то, что он, чтобы он вышел, я сомневаюсь, чтобы он вышел. Будет он там долго мутить воду. Вы знаете, российские войска вошли в Крым. А что было бы, если бы украинские войска вошли в Россию защищать украинцев, которые живут там? Да Та война была бы. Да. То есть Россия бы это не потерпела? Не потерпела бы. А мы терпим. А мы терпим. Скажите пожалуйста, а вот как вы, женщина, ну как вы считаете, надо нашим э, воинам открывать огонь или надо все-таки сдерживаться? Надо сдерживаться. Мое мнение так. Же наши открыли, уже один показали пример. Мы усилили охрану наших военных объектов, потому что они все время получали угрозы, и мы видели, что в Крым подтягиваются уже боевички из националистических организаций. И мы это сделали. Вы знаете, события в Крыму происходят. Как ваш прогноз? Чем все там закончится? Хай бы там, туда никто не лез и они сами бы решили спокойно, тихо и нормально было. А вы сами русская или укра... украинка? Украинка. Да, да? Я хочу, чтобы тут все было тихо и спокойно, и не надо не треба нам никого. Скажите, вот вы живете у нас, вы слышали, чтобы кого-то здесь русских притесняли, обзывали москалями? Да нет, вроде бы у меня не случалось, не знаю, может с за кого-то говорить не буду. А у меня не было такого случая. Ну мы не должны рассоединяться, мы не, мы должны быть вместе. Это Понятно. То есть считаете, что Путин поступил правильно, введя войска? Нет, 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 нет. Я считаю, что неправильно. А как эти вопросы по языку, по автономии? Потому что это не самое главное. Нашим надо было в Раде не сразу языком заниматься, а заниматься более важными делами. А язык мы друг друга всегда всю жизнь понимали. При Советском Союзе мы все учили. И нас объединял русский язык всех. Поэтому я считаю, что не в языке дело. Здесь не в языке дело. Здесь политика. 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 Ну так как вы думаете, что ж преследует Путин, введя от войска? Боже, он защищает. Нет, нет, он не защищает русский язык. Лакомый и кусочек Крым. Все. Всего доброго. До свидания. А люди, которые а, осуществляли блокирование а, частей украинской армии в Крыму а, в форме, а, очень похожи на российскую форму военную. Это были российские да, солдаты. Вы, были смотрите, российские на войска. постсоветское пространство. Но они еще пополно формы, которые похожа на форму... Пойдите в магазин вот у нас и купите там любую форму. Это были российские солдаты или нет? Это были местные э, силы самообороны. Как вы считаете, надо ли Украине просить защиту на Западе или обойдемся как-то своими силами? На Западе? Не знаю. Я считаю, что вообще не должна ни Россия, ни Запад вмешиваться. Сами должны решать свои проблемы. А вы русская сами, нет? Украинка. Украинка. А разговариваем на русском языке. Ну, потому что район такой. И никто вас никогда в этом не ущемлял, что вы на русском. Никогда. А, никогда. Путин еще раз доказал, что он привык действовать не по шаблону. Когда на пресс-конференции его прямо спросили, вы хотите забрать Крым, он промолчал, он ушел от ответа, а про себя подумал. Еще рано. Мне главное сейчас сделать все, чтобы в Крыму началась гражданская война. Чтобы русские, татары, украинцы, они начали воевать между собой. Чтобы пролилась кровь. Чтобы в Украине началась полномасштабная гражданская война. Главная, единственная задача бесчисленных путинских провокаций последнего времени, уже совершенных, совершаемых сейчас, запланированных на ближайшее время, спровоцировать начало гражданской войны в Украине. Цель – заставить новую украинскую власть ответить, отреагировать, применить силу, открыть огонь. Желательно так, чтобы появились жертвы. Жертвы нужны какие угодно. Они нужны со всех сторон. Со стороны украинцев, русских, крымских татар, на западе и на юге, в центре и востоке. Львовян но ну, я хочу задать такой, может быть, провокационный вопрос. Ну, Если по этой улице завтра пойдут российские танки, мы их будем считать освободителями или, или захватчиками? Ничего подобного. Танки по этой улице никогда не пойдут. Поэтому мы их не будем считать ни освободителями, ни захватчиками. То есть Путин вел войска в Крым правильно? Не знаю, не знаю. Він говорит, что він не вводит війська, войска, це это там, там какие-то отдельные то ли бригады, то ли это. Переодетые крымчане? Может быть, но оно все перемелется. А откуда же у них тогда оружие российское и автомобили российские, которых вообще в мире нет? Откуда российское? Оттуда же. Из России. Ну так що? Но... Ну оно пройдет, пройдет все это, все устаткуется, все порядок будет. Ну хорошо, а мы могли бы сами навести порядок в стране, в Крыму, отношения с Крымом без вторжения войск России? И это надо было обязательно вводить? Ну не знаю, а что там, ничего там такого страшного и не было? А если прозвучал бы первый выстрел? Ну, у нас на Києві звучали вистріли. Не перші, і багато вистрілів. А ви не сравнювати мощь Росії і, і України. А може Путін ожидає першого вистрілу з сторони Українців? А, это, Ожидають, щоб это. І тоді? Продовжить, що тоді? Нічого тоді не буде. Путін проти мира не піде. а Весь мир буде проти його. А скажіть, а може. На это все, кажется, плюнуть и отдать России и Донецкий, и Луганский и Крым. Нет, нет, ни в коем случае. Украина должна быть единой. Ваши предположения, как завершаться все эти события? Будет нормально все. все будет, нормально. будет нормально. Вот Путин сказал, что он ввел войска для защиты нашего народа. А задается вопрос, от кого? Вас защищать надо от кого-то? Да нет, не надо, конечно. Защищать надо, в первую очередь, от самих себя. Это у нас внутри. Я так думаю. И сами мы должны разобраться в этой ситуации. Мы должны мы жить в мирной стране. Не надо разделиться, отдать Донецк, Крым. Конечно, надо. Конечно, надо да. Ну, делать надо все законным путем. Я так думаю. Без всяких... Все должно быть по закону конституции что с нам писал, депутаты писали, те, что там сидели не один год. Ну, я считаю, это просто аннексия территории Украины. Вот надо у них вот этот Крым всегда как-то, ну я знаю, был проблемный проблем, вообще-то для России, им надо было забрать этот Крым. Там база стоит военная и просто аннексия Крыма, аннексия территории это недопустимо, недопустимо, чтобы 21 первое столетие, так правильно я говорю, 21-е столетие вот такими методами забиралась территория другого государства. Это вторжение на территории другого государства. И агрессия, это есть элементарная агрессия. И никто никого. Вот найдите. Вот русскоязычное население сейчас говорит о том, что нас здесь никто не пресекает, нас здесь никто не терроризирует, мы нормально живем. Но отстаньте наконец от нас. Мы сами себя защитим. Я считаю, что это просто недопустимо. Я вообще не понимаю. Я до этого была России выше мнения. Это братья наши. Это ну как же так, брат на брата идти. Это совсем, ну я думаю, товарищ Путин, или как господин Путин, как его сказать, ему надо немножко одуматься. одуматься. Так что я считаю, это недопустимо. И все, если надо, все люди, вот все люди, даже те, которые говорили там что-то о Западной Украине, сейчас все едины в том, что наша территория должна быть нашей территорией, и мы будем ее защищать, если надо. Окончание передачи я сделал там, в центре города. Но когда я вечером пришел домой и посмотрел последние новости, я решил ее переделать. И прежде всего, меня возмутила наглая ложь российской верхушки. Как говорят у нас на Украине, брешуть и глазом не моргнуть. Я услышал выступление пресс-секретаря Путина, который именно не моргнул глазом, продолжал утверждать, что это не российские войска в Крыму, это неизвестно кто, это зеленые человечки. Как можно верить, как можно оставаться равнодушным после такого вранья, когда и иностранные корреспонденты, и наши, и даже российские, подходя к этим зеленым человечкам и спрашивая, кто вы и откуда? Им отвечали, мы из России, мы регулярные войска. Даже говорили, мы из Воронежской области, мы из Московского военного округа. Да более-менее знающие люди, видя технику, которая присуща только российской армии, пулеметы, гранатометы, АКМы, бронетранспортеры, военные машины, даже на некоторых машинах не успели снять номерные знаки. И там стоит знак РУ, Россия. Когда через пролив Керченский переправляется несколько десятков грузовиков. И чиновники, как и Путин, которого мы показали там передаче, не моргнул глазом, говорят, это не российские войска. Ну как это не может вызвать гнев и возмущение? Я понимаю, что отдельным гражданам и Украины, и особенно России, можно навешать лапшу на уши. Мы чистенькие. Это там в Украине кто-то что-то. А нормальный человек, который может это все увидеть, проанализировать, он скажет открыто, это российские войска, это агрессия в независимую страну. В Херсонской области российские войска делают ямки для столбов на границе Крыма, получается и Украины, минируют поля, установили бронетранспортеры, орудия которых направлены на наш поселок, и говорят, что это не агрессия. Конечно скажу честно, и это знают все наши военные люди, армия у нас слабая. Ее не сравнить с российской, на которую тратятся миллиарды рублей. Там есть новейшее вооружение от танков, самолетов, кораблей, ракет. Это мощнейшая держава. Мы же когда приобрели независимость, мы отказались от ядерного оружия. И в Конституции у нас записано, мы внеблоковое государство. Мы независимое внеблоковое государство. То есть мы не присоединяемся ни к России, ни к НАТО, ни к другим военным каким-то блокам. Но зато нам страны Европы и Америка гарантировали что наши границы будут неприкосновенны. На нас никто не должен заглядываться и перекраивать какие-то границы, отнимать какие-то области. Это они нам гарантировали. Я вам скажу больше. Патриотизм нашего народа очень высокий. Несмотря на наше все это вооружение, которое осталось нам... От Советского Союза это устаревшие танки и другие вооружения. Но дух народа очень высок. По всей стране вызывают военкоматы военнообязанных, их берут на учет, посылают на переподготовку. И даже в нашем городе Пятихатках я знаю многих людей, которые добровольно пришли в военкомат и сказали, запишите меня добровольцем. Если будет война, я готов защищать свою землю, свою семью, своих родных. Потому что все понимают, что это настоящая агрессия России против Украины. Путин не остановится, забрав Крым. У него планы очень большие. И один из украинских бизнесменов, наверное, дал точную характеристику Путину что это шизофрения. Я полностью согласен. Это безумство. Но пускай Путин не забывает, когда-то во Франции был такой же маленький военачальник. Все вы знаете, это Наполеон. Чем он закончил? Наверное, вы тоже знаете. Но чувствуя за собой мощь, военную мощь страны, он этого не боится. Он думает, что он сможет разобраться с Грузией, разобраться с Украиной. Есть вопросы по Латвии, Эстонии, по этим государствам, которые не признали Россию. Что же будет? Как мы сможем отстоять свою независимость? Будем бросать коктейли Молотова, как эти ребята на Майдане. Я думаю, именно вот этот патриотизм, который был на Майдане, он передался многим-многим всем на Украине. Сломить украинский народ, его дух независимый, невозможно. И вместе с тем, я знаю многих даже жителей города нашего, с ними беседовал, дискуссировал. И говорят, вот пришла бы Россия, нам стало бы жить лучше. Ничего, что Путин самый богатый президент в мире. Но он бы здесь навел порядок. Да, дорогие, почитайте газеты, посмотрите интернет. В России выше зарплаты? Да, выше. Но живут хорошо. Только крупные промышленные города. А чуть отъехать в сторонку? Там такая же безработица. Грязь, разрушенные села – так кто жил при Советском Союзе, помнят, как направляли на дойку с наших колхозов людей в российские города. И когда они приезжали, рассказывали, приезжаем, коровы ревут, полные вымя, никто их не кормит, а колхоз российский пьяный лежит. Так там продолжается и до сих пор благодаря только нефти, газу, залежам золота, алмазов, да путин смог поднять зарплату. У нас этого нет. Но мне кажется, что вот этот майдан он даст толчок и новым политикам и старым политикам совершенно по-другому смотреть на происходящее в стране. Новое правительство сейчас вводит экономию и для чиновников, и, наверное, будут непопулярные меры и для нас всех. Но это надо вытерпеть, надо пережить. Потому что если умно руководить страной, не грабить ее, не строить Межегорье 2, Межегорье 3, то даже с нашими ресурсами можно все сделать, чтобы пенсия у вас была не 900 гривен, и зарплата была не минимальной, а все-таки была выше. Никто не говорит, что она будет как европейской, но все равно выше. Просто надо иметь хоть чуть-чуть совести, чтобы наши суды работали не по звонку сверху, сколько дать срок, а по закону. Чтобы прокуратура расследовала дела так, как это надо, а не опять же как скажут оттуда, чтобы чиновники знали, что их выбирает народ, и они живут за наши налоги. Чтобы милиция не стреляла в народ, не покрывала наркодельцов, а защищала нас с вами. Чтобы обращаясь в милицию, мы могли знать, что они помогут. Кто читал, знают доверие нашей, к нашей милиции несколько процентов, доверие в Грузии милиции 83 процента. Там навели за полтора года порядок, и там люди живут и не беспокоятся за свою жизнь. Все это зависит только от нас. Я выступаю только за то, чтобы высоких чиновников в нашем городе выбирать, во всяком случае, обсуждать на Майдане и депутатами в Горсовете. И только тогда его можно назначить и утверждать в Киеве. Если мы пойдем по старому пути, привезли ли кота в мешке, и он нами руководит, то это будут те же чубы, которые разграбили наш город и район которые приезжали только, как они сами говорили, за баблом, а не за тем, чтобы сделать нашу жизнь в городе лучше. И последнее. Поскольку мы слабы в военном мощи, то как бы, особенно нашим жителям старшего поколения, которые, которые всегда учили, что НАТО, и Америка это наши враги. Но у нас, наверное, другого выбора не останется. Как просить, просить помощи, защитить наше государство. Они брали на себя обязательства, пускай выполняют. Всего вам доброго!